Звони в скорую, в гаишку. Нихуя. Твою мать, блядь, что ж ты, сука, крутишь уже? Блядь, поворачивай направо, сука, шлиная рожа. И едешь. Сука, блядь. Ты же мой красный свет боишься. Да ну, блядь, я что-то не мешал, продолжал движение дяди. Дебил. Ёб твою мать! Парень стоит. Ну я не видела, что. Кто перед нами прям? А кто с кем? Вот эти? Олег, направо уходи. Я когда вышла один раз из подъезда и забыла.
Блядь. Кошмар какой-то. А у нас на регистраторе, Максим, останови его, в милицию надо заявить. Щас. А? Ёб твою! Сашка. Голые бегают. Вон, смотри, по дороге бежит. Вон. Совсем что ли? Да дурак, блядь. Солнце осторожно. Ёбаный, блядь. Уйди! Чмо, блядь.